Противник на нашу погибель готовит подводные лодки. Но мы тоже люди, не проба. Мы прячемся в черные дыры. У нас есть такие приборы, но мы вам про них не расскажем. Аквалангисты — это хорошо. Когда мы выходим на берег, то девочки радостно встают, и мы начинаем рассказы про разные трудности моря. Но хватит, забыла